10-15 минут, и Польша как государство, а поляки как народ. Исчезают с лица земли вместе со своим языком. Мы же понимаем, что терпило существует только для того, чтобы его ограбить. Разбомбить немедленно, чтобы она не дошла сюда. Так званий російський експерт Сівков на російському пропагандистському телебаченні почав погрожувати ядерними ударами. І кому? Польщі, а ще й геноцидом польського народу. Беремо, наприклад, Польщу. Як найбільш такий, найближчий к нам. Як найбільш реальний кандидат, на наказатися небольшим таким небольшим, неограниченим театриком ядерної війни. Там знайдеться 20 крупних ли. Даже если посчитать, что на каждый город нужно им выделить, выделить по две боеголовки, это всего 30-40 боеголовок. Что такое 30 боеголовок? Это всего залп одного дивизиона скандеров. 16 пусковых, на каждой по две. 10-15 минут, и Польша как государство, а поляки как народ, исчезают с лица земли вместе со своим языком. Вот это вот европейцы должны очень-очень хорошо понимать. Потому что, поэтому я вот призываю сейчас еще раз европейским народам крепко задуматься о том, что они вытворяют. Потім ті ж люди в ефірі цієї ж програми виють і голосять, що захід відбирає у Росії активи, озброює Україну і взагалі не хоче йти на переговори. Взагалі на шоу у кремлівського пропагандиста Владіміра Соловйова просто якийсь фестиваль біполярки, історичні заклики до ядерних ударів по Європі чергуються з такими ж істеричними криками та визнанням власного ж безсилля. О конфіскації наших денег. А чего же их не конфисковать-то, Владимир Рудович? Ну чего же не конфисковать деньги у людей, которые даже не пытаются себя защитить? Ну давайте вспомним, мы все прошли через улицу, кто московскую, кто в других городах. Мы же понимаем, что терпило существует только для того, чтобы его ограбить. Это единое правило. Так зачем же мы выступаем в роли терпил, у которых можно безнаказанно отнять кошелек, и этот терпила утрется? Это же мы их провоцируем своей стойкой неспособностью их остановить силой. Мы же им объясняем, который год – То ми нічого не будемо робити в відповідь. Ну добре ж видно, що в жодні ядерні удари насправді ніхто не вірить, і вся ця кремлівська масовка чудово усвідомлює, що за хатівки бункерного диктатора їм просто доведеться всім платити. Ось щойно Сергій Шейгу погнали з міноборони, так придворні кремлівські експерти почали внезапно обнаружувати, що в Росармії провалили роботу з безпілотниками і не тільки, ну просто класика вже. Мы провалились без беспилотиками. Например, говорю вам: беспилотиком. Как воздушного типа, так и морского типа. Сейчас мы с Тахановскими темпами ажиотажно пытаемся этот прокол ликвидировать. Вот тут, э, товарищ Белоусов, вы должны безусловно заняться этим. Ну никуда не годится у нас связь. Никуда. Это тоже. Задача для Білоусова, а це ось дружина мобілізованих окупантів. Ці вийшли до будівлі Міноборони на вимогу повернути їх мужей домой. А ще вони вимагали зустрічі з новим міністром оборони Білоусовим, сподіваючись, що той услышить їх просьби. Хотілось би ще раз повторити моє восхищення дівочками у мене дочь като які сьогодні вийшли, тому що... Я привыкла к тому, что движение «Путь домой», которое признано уже иногентом, в основном они выкладывают какие-то акции, инициируют. А здесь же собрались жены и матери мобилизованных, контрактников, которые вообще к этому движению понятия не имеют. И вообще, ну, это прям удивительно. И меня сегодня позвали не в качестве пикетчика, у меня нету плаката, у меня нету футболки, как у девочек. Меня позвали освещать данную акцию, потому что мы не звали специально журналистов, чтобы не подставлять их Потому что на, в прошлый раз, когда мы были на акции... Э, сейчас у меня ребенок Потому что прошлый раз, когда мы были на акции, журналистку задержали. И мы решили, что в этот раз освещать должна такая же девочка, как и те, что вышли. Вот, поэтому я буду продолжать держать вас в курсе. Автозак уже уехал. Вот, возможно, его пригнали, чтобы нас попугать. Вот, но девочки встали на колени и такие, ну, как бы, под ручки тогда уносить нас. Ніхто не стало під ручки жон мобілізованих. Після того, як жони стали на коліна, їм пообіцяли переговорника від Генштабу, але тільки за те, що ті згорнуть свої плакатики з гаслами. А представник Міноборони, який згодом таки вийшов, заявив, що їх муж'я залишиться служити до кінця так званої СВО і взагалі не треба розкачувати лодку. Я жена мобілізованого. У нас двоє совершеннолітніх маленьких дітей. Так вышло, что у моего мужа нет военной профессии, но уже полтора года он находится в зоне боевых действий. И почему мобилизованных нет сроков? Почему они должны там быть бессрочно? В нашей стране очень много мужчин, которые могут заменить их. Почему не производят ротации? Почему нет отпусков? Ничего не происходит. Требуем заменить мобилизованных. Владимир Владимирович Путин и Министерство обороны, пожалуйста, помогите нашим семьям. А ще за новими російськими законами це не жони так званих героїв окупантів, а збіговиська іноземних агентів, яке зустрілося для того, щоб дискредитувати руську армію. Тим часом віце-спікер Госдуми РФ Петр Толстой назвав Алмати руським городом і знову відзначився порцію погано завуальованих погроз на адресу союзного РФ Казахстану. Чи не закроємо тему України? то у нас возникнут проблемы и с Казахстаном, и с Арменией, и с другими странами, которые нас окружают. Даже с Казахстаном, вы считаете? Ну, конечно. Почему? Ну, посмотрите на то, что происходит сегодня в Казахстане в плане, так сказать, отстраивания некоего казахского государства. Какая там расцветает национальная мифология по поводу независимости, по поводу перехода на латиницу. Там очень много всего интересного, если вы так вглядитесь. И я против того, чтобы они забывали о том, что Алмата ⁇ это город верный. Наша русская крепость казачья. И вот эта вот история, она важна для национального самосознания. А выдумывать историю не надо для того, чтобы отделиться от России, отмежеваться. И даже если ты продал всю землю Китаю, а все недра англичанам, все равно не надо. Надо Бути з сусідами в хороших отношениях, і потім вони не можуть зрозуміти, звідки ж береться ось ця русофобія і чому союзники відвертаються від Росії. Робляться ж вони просто власноруч, і мозку не вистачає, щоб це усвідомити. А це ось в окупованому Росією Криму, а точніше у Севастополі, вирішили провести опитування і запитали, що думають люди про нові військові поставки західного озброєння Україні. Розбомбіть німедіна, щоб вона не дошла сюди. При чем здесь это? Ну неправильно, конечно. Мы молимся. Да. Мы молимся, что мы можем сделать, мы ничего не можем сделать, мы молимся. Ну это сложный это, это сложный, это сложный вопрос, и на него такую полемику раздвигать можно. Это неправильно. Для нас это неправильно. Вообще для нашего мира это неправильно. Для русского мира. Да вообще для всего мира это неправильно. Есть? Потому что Россия это та держава, которая, на которой все жизнится. То есть э, НАТО умышленно подливает масло огонь. Ну, я считаю так. Хотелось бы, конечно, чтобы все закончилось быстрее, чтобы все-таки Россия как-то, ну, у нас же тоже много вооружений. Я думаю, что российское вооружение посильнее будет западно. Поэтому я думаю, что все будет хорошо. Конечно же, я против этого, потому что мне страшно, что это все может к нам прилететь. Ага. Ну и в другие российские города. Ну а нет желания куда-нибудь там в сторону Владивостока отправиться из города героя. Нет, из этого города точно. Нет. Нельзя подаваться панике. Мы же русские люди. Нас невозможно заставить бояться. Мы все равно победим, как говорится. Наше дело правое. Тем более из Севастополя уезжать. Город герой. Нось скільки з опитаних корінні кримчана, хто завезений з інших русських городов, сказати важко. Проте за оцінками різних українських експертів, вже понад мільйон росіян переїхало жити в окупований Крим, починаючи з 2014 року. Друзі, на цьому ставимо крапку. Обов'язково напишіть ваш коментар і чекайте на наступний випуск.